Понедельник день веселый, и мы не забываем об этом, дорогие наши гиппи, друзья, гости, интересующиеся, подписчики и все-все-все. Сегодня новый анекдот. Я в очках, потому что он политический. Итак, политический еще из тех времен, когда я была совсем молодой. Построили паровоз, который повезет всех желающих в коммунизм. Устроили митинг по этому поводу, сказали речи и решили запустить этот паровоз. А он свистнул и стоит. Что же делать? Зовут главных конструкторов. Приходит Карл Маркс и Фридрих Энгельс, все посмотрели, говорит, с точки зрения главных конструкторов все в абсолютном порядке. А он свистнул и все равно не идет. Ну что ж, надо тогда звать главного технолога. Зовут Владимир Ильича, он посмотрел и говорит, с моей точки зрения все абсолютно нормально. Свистнул и не идет. Ну что, тогда главного эксплуататора Сталин приходит, говорит, все в порядке, окна зарешочены, конвой стоит, надо, чтобы шел. А он свистнул и не идет. Зовут обыкновенного советского инженера, парень, помоги руководству. Он посмотрел и говорит, ребята, пара только на свист хватает. Обожаемый мной анекдот. Я слежу, чтобы моего пара хватало не на свист. А это означает не рассказывать о своих мечтах и планах всем подряд. Тайна хорошая штука. Ежели что-то задумала, прописать это. И в первые 24 часа сделать хотя бы один шаг по направлению к цели, чтобы это было действие, свистнуть хотя бы. А в следующие 7 дней это уже более последовательные со сроками шаги туда, куда необходимо ехать. Дальше я представляю конечную цель, захватываю ощущение, как будто она у меня уже есть, и про нее забываю. И делаю еще какой-то шаг. Когда делать этот шаг не хочется, тогда можно поползти в нужном направлении. Когда даже ползти трудно, можно хотя бы лечь в нужном направлении. Но каждый день у нас движение, а не только свист. Пусть у вас пара хватит сегодня на все. Веселого вам понедельника.